1 мая был одним из главных праздников страны. Вряд ли бы в Советском Союзе нашелся хоть один человек, не отправивший в свое время первомайской открытки своим товарищам и родным. Сегодня я вам коротко познакомлю первомайскими открытками и художниками, которые их делали. Открытка. В XIX веке, а именно в 1898 году, в России появился новый вид почтовых писем. Это была простая карточка из плотной бумаги, на одной стороне которой был написан адрес, на другой сообщение, то есть получилось открытое письмо. Такую карточку стали называть открытка. Позже их стали использовать как послание к праздникам. Поздравительные открытки делились на две группы. Одни делались по эскизам русских художников и выполнялись отечественными предприятиями, другие изготовлялись по заказу за рубежом. С праздником весны и труда! 1 мая или День международной солидарности трудящихся стал широко отмечаться в Советской России в 20-е годы прошлого века, после окончания гражданской войны. Почтовые поздравительные открытки отражают в какой-то степени историю нашей страны, в том числе истории праздников, без которых нельзя представить жизнь нашего народа. Открытка – особый тип исторического источника, который объединяет в себе изобразительный источник, письменный и вещественный. Здесь вы увидите работу художника Чмарова Владислава Васильевича. Советский график, иллюстратор, художник открыток. В 1970-80-е годы писал пейзажи, исполнял плакаты и открытки, занимался оформлением и иллюстрированием книг. Его открытки выходили в издательствах «Плакат», «Изобразительное искусство», «Просвещение». Создал серию работ «Техника акварели и гуаши». Произведения художника Чмарова находятся в Музее истории и реконструкции Москвы, Музее Патриархии. Вот вы видите эту открытку, которая находится в фондах нашего музея. Открытка с праздником 1 мая, написанная в 1967 году. Цветная графика. Дергилев Иван Яковлевич, русский советский художник, график, автор множества открыток, признанный классик советской открытки, основоположник советской постановочной цветной политической фотооткрытки. За свою 40-летнюю творческую деятельность Иван Яковлевич Дергилев создал несколько тысяч композиций для открыток. С его подачи на праздничных открытках 1 мая, 23 февраля, 8 марта появились дергилевские гвоздики, для которых были характерны причудливые формы соцветий. Поздравительные открытки, дизайн которых был разработан Иваном Яковлевичем Дергилевым, издавались миллионными тиражами. В Музее открытки Всероссийского музея декоративно-прикладного и народного искусства в Москве хранится одна из самых полных коллекций открыток, выполненных художником.